Всем привет, друзья! Извините, то, что я давно не выпускал видео, наверное, 5-6 дней. Так, хотел бы сказать спасибо Лехе Елькину. Бля, братан, спасибо большое, то, что дал мне группу с 2000 людей. Подписчиков, можно сказать, участниками. И от них 30 подписались. Ну, конечно, я ему страницу отдал, да. Вот. Всем здрасте. Начнем с этого. Заново. Всем здрасте. Некий здорово, в армии, наверное, заебись служится, вообще охуенно. Сейчас, друзья, будем снимать мотокросс. У нас в Воткинске как пацаны лихие газуют и прыгают большие прыжки, да. А сейчас мы идем за Максом, чуваком, который помогает мне постоянно с ним монтировать видео. Вообще, большая благодарность тоже ему. И потому что я обещал Никиту, что вытащу его из дома. Все, пошел вытаскивать. Все, поснимаем, попиздим тоже. Все охуенно было. И не скучаем, друзья, не скучаем. Друзья, все, заканчиваем видос. Видос охрененный, надеюсь, вам понравился. Ставим лайки, подписываемся на канал. Всем, друзья, пока!